Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова мы с вами в строю, вечернее время. И сразу возьмем быка за рога. И сегодня у нас на обзоре продукция компании Defang. Модель Mondo. Чем хороши наушники? Наушники, помимо хорошей шикарной посадки, хороши тем, что здесь с каждой стороны по два динамика. То есть, соответственно, 40-миллиметровый и 10-миллиметровый. И надо признать, по звуку это пошло впрок. Так, сразу же главные характеристики. Главная характеристика стоит 20 990 рублей. Да, давайте сюда повешу. Так, в принципе, хорошо видно. Поддержка кода aptX HD, Bluetooth 5.2. Так. Без активной системы шумоподавления, сразу предупрежу. Работает 45 часов. Дизайн в Швеции, страна НАТО, но сделано за русской рекой Амур. У наших союзников, да, можно сказать. И по наушникам сразу же скажу, наушники мне понравились. Поехали. У нас здесь Blue Green. Контрабас темновато, но густо. Труба отзвучала в хорошей подаче. Как-то не громко, но с деталями. Да. И что сразу отмечу, щеточки опять же тоже не громко, но в данном случае с тонкостями даже, потому что высокие, понятное дело, тонкие звуки. Фортепиано как-то все-таки чуть просело по амплитуде, да, не могу сказать, что здесь какой-то богатый звук. Да, спокойненько как-то, слишком уж. Бывает интересней. А вот сакс отзвучал все же очень даже не бедно. Да, какая-то тиховатость есть, но не бедно. И это интересная подача. Да, в общем-то, по-своему трек интересен. Майкл Джексон, Билли Джин. Малая барабан, упруга, но сухости не хватает. Но упруга. Низ весьма солидно, и напор есть. Темнит. Разрешение, конечно, бывает больше, но не гудит. Поэтому хорошо. Маракасы очень естественно. Никакого стекла в звуке и металла. То есть стеклянная колба с металлическими шариками здесь все-таки отсутствует. И это замечательно. Голос Майкла, что приятно, даже удивил. Звучит не громко, но звонко. И это хорошо. И такая подача очень интересна. По-своему наушники звучат, да, по-своему и интересно. Deep Purple, дым над водой. Здесь вот, да, придраться, наверное, было к чему. Гитары на вступлении отзвучали как-то странно. Даже скажу, что гнусавят. А вот бас-гитара внушительно и не гудит. Стоим с хорошим оттягом. Да, такая атака по низким на бас-гитаре есть. А вот что удивило, после гитар голос. Хоть и тихо, но с деталями. И тонкости в голосе есть. В общем, то же самое скажу и про электронный орган. Тарелочки, опять же, с тонкостями. Конечно, так совсем какой-то тонкий, резкий звук не уходит, но детали есть. Детали есть, и это хорошо. Опять же, заметьте, слово «хорошо» здесь часто проскакивает. Так, малый барабан, упруга, но не сухо. Да, это, в общем-то, и дальше будет так. Так, бочка на финале отзвучала весьма артикулированно. Да, никакого гудения, но при этом такой массив и огромность присутствует. В общем-то, хорошо трек озвучал, но гитары, конечно, не конек. Не конек, это правда. Бах. Вот это, наверное, больше всего удивило. Концерт для скрипок с клавесином. А вот это интересно. Здесь низ, низкочастотная составляющая, все же не так широко представлена, и скрипки звучат замечательно. Сразу же озвучу, что именно замечательно. То есть, очень хорошо слышно тело инструмента. То есть, слышно и струну, и сам корпус инструмента. И это хорошо. И аккомпанирующие отзвучало хоть и спокойно, но богато. И солирующее тоже. Никакого крика. И самое приятное — это красиво. Да, телесно и красиво звучат. Клавесин очень виден, но строго на аккомпанементе. Так и пишу. Очень понравилась такая реализация трека. Да. Металлика, Интерсенден. Низкочастотное вступление, темновато, но солидно. И упругость есть.
гитары все же смазанно отзвучали. Да, это, в общем-то, логично после Deep Purple. Малые барабаны уже привычно. То есть упруго, но не сухо. То есть без треска, да. Как часто пишут, там вот барабан трещит. Да, ну вот не трещит. Так, ну не сухо. Тарелочки без перегибов. То есть и детали есть, но как-то не громко. И в данном случае это хорошо. И голос в той же ипостаси. Поэтому и диалог, и ухмылка очень эмоционально, хотя и не громко. В общем, трек молодцом, вернее наушники. Единственное, гитара мылит, но в остальном очень неплохо. Massive Attack Protection. Да, электронный синтетический низ идет несколько темновато, но упруго и густо, что ли. Можно смело говорить, что с таким треком наушники справляются хорошо. А теперь о том, что опять же удивило. Женский вокал отзвучал даже лучше мужских. Богато, очень красиво, немного тихо, но восприятие очень хорошее. Так вот как-то вкрадчиво, да. Вот такое слово, наверное, даже. Высокие весьма интенсивные, но очень гармонично для трека. Поэтому просто хорошо его дополняют. Дальше. Грик. В пещере Горного Короля. Вступление однозначно за струнной басовой группой. Духовые тише, но содержание очень насыщенно. Тут же дополняю. Очень хорошо слышно сцену, то есть слышно огромный зал. Да, точно хорошее впечатление. Высокие частоты хорошо слышны, но на себя стараются внимание не обращать, поэтому хорошо дополняют трек. Так, сразу, да, вот эта сцена, конечно, интересно. Пицциката. Как надо, не громко, но щелчок есть, и он красив и звонок. Кульминация. Под сенью Литавр. Середина тише, но она богата и красива. И никакой каши на финале при самой высокой амплитуде не появляется. То есть слышно все. И перкуссия, соответственно, высокочастотные звуки, среднечастотные. Хорошо. Ну и заключение. Что сказать по наушникам? Подвину, чтобы их так было можно показать. По низким везде солидно. Даже весьма. Может быть, чуть-чуть разрешения не хватает, но в гудение не уходит. Поэтому звук немного темновато звучит, но густо. Вот так вот. Серединка везде интересная. Везде мне понравилось. Может быть, тихо звучит, но богато. Единственное, к чему придерусь, это, соответственно, у нас гитары. Фортепиано все-таки как-то скромнило. Вот, как-то немного матово отзвучало. Но в остальном голоса великолепно. Скрипки вообще замечательно. Да. И по высоким все хорошо. Так скажу. По высоким все хорошо. Они везде есть. Везде они хорошо себя показывают. Не острят, а доставляют удовольствие. Ну, разумеется, в сравнении с беспроводными какими-то другими наушниками. Такую же стоимость. Ладно, всем спасибо. До новых встреч. Домой. Ура!